Законы спущают контракты наши новые, часть из них на контракте, часть на да? аренду. Так, давайте начнем с контракта. Так. Правильно? Так, да, так, только арендованные. Ну, арендованные, я думаю, что, которые э, э с правом выкупа будут пытаться вести переговоры. Душан Савич, Македония. Его сборная Македония. Нападающий. Нападающий. Играл в Пактакоре, я его очень хорошо знаю. Когда я работал в Узбекистане, я просто вам так докладываю. Хорошо знаю, играл, когда он играл в Пактакоре. Заливал очень много. Последние полгода он играл в работничке в Македонии. Вот информация, так. Ну, так, для что вы знаете. Олег Сандрук, ну, вы знаете. Защитник. Команда, команда состоит из таких человек. Херей Пелепчук, Украина. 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 Вот -так, так нафиг. Вот так нафиг. И, просто хорошо его знаем. Зарекомендовали все игроки, поэтому мы с подписали контракт. Они хорошо себя зарекомендовали на сборах, чтобы вы понимали просто. Неважно какой возраст, люди рады трескать делают. Правильно? Бойцы, все бойцы. Правильно. Все бойцы, бойцы согласен с вами. Теперь начнем с соредованных. Александр Романчук, ну думаю, вы Романчука знаете. А, Я думаю, что будем вести переговоры, чтобы он забрать его совсем сюда. Ну, это все сами понимаете. Денис Шелихов, вратарь Днепра, Днепропетровск. Надеемся, на него он будет стоять и хорошо будет стоять. Графика, защитник. Ах ты! Молодые ребята, да, да, перспективные. И еще есть Александр Насонов, тоже Депо-Димитровка, Димитровка. Антон 91-го. А, а, этот Насонов Александр, правозащитник, он 92-го года. Сейчас мы можем разговаривать. С Павловым, с Триндеттой и... И, да, и бабы. Вот такие пока мы... С... Приобретение, я думаю, что команда, что вам объяснит, команда состоит не из 16 человек, из 15, а 20-22 человека.